В минувшем 2022 году республика отметила значительные исторические даты: 390-летие вхождения Якутии в состав российского государства и столетие образования Якутской ССР. В честь знаменательных дат в двух столицах России, в Москве и Санкт-Петербурге, была представлена обширная культурная программа, в которой приняла участие Государственная филармония Республики Саха-Якутия имени Галины Михайловны Кривошапко. Прошедший юбилейный год стал особенным, этапным для коллектива филармонии Якутии. Филармония, она достаточно молодая организация, а в прошлом году исполнилось 10 лет Государственному симфоническому оркестру «Симфоника Арктика» и 5-летие симфоническому хору, то есть первый большой серьезный юбилей. И потому гастроли, которые состоялись в юбилейном году в Москве и в Санкт-Петербурге, они же не просто выездные показательные мероприятия, это определенный этап нашего развития. Настоящим событием стала премьера эпической оперы «Нюргун Ботур», в которой принял участие симфонический хор филармонии Якутии. Премьера состоялась в Санкт-Петербурге на сцене Мариинского театра и в Москве на новой сцене Большого театра России. Особенным событием стала божественная литургия в самом центре России, Патриаршем Успенском соборе Московского Кремля, главном православном храме русского государства. Патриаршее богослужение совершил святейший патриарх Московский и всея Руси Кирилл. Божественная литургия и песнопение были исполнены симфоническим хором на церковно-славянском и якутском языках. Симфонический хор филармонии показал прекрасное знание канонов православной службы. Это объясняется 5-летним плодотворным сотрудничеством хора с якутской епархией. Было очень волнительно. Но потом, когда из алтаря выходили священники и говорили: «Якутский хор, вы такие молодцы, у вас так хорошо получается», это нам давало вдохновение, и нам становилось петь все легче и легче, это было все смелее и смелее. Нам очень понравились отзывы людей, которые говорили, что мы пели музыкально, что им понравился наш репертуар. Большой моей задачей было показать душу якутского народа. Особо дорогим для нас моментом было, когда подходили ко мне руководители музыкальных учреждений, руководители хоров, просили ноты, чтобы я поделилась нашим репертуаром, спрашивали, как мы добились такого музыкального исполнения, что мы стояли, как она говорит, мы стояли и мы слушали каждое ваше слово. Такое ощущение, что хор понимает до мелочей, о чем он поет. Но мы над этим очень много работали, это была важнейшая задача.
Поклон героям всех времен. Под таким названием прошла патриотическая акция в Музее Победы. В Зале славы прошел храмовый молебен, обряд благословения и традиционные песни в старинном якутском стиле в исполнении артистов театра «Аланхо» и других коллективов. Завершилась акция в Зале полководцев концертом Государственного симфонического оркестра «Симфоника Арктика». Это был многожанровый концерт с учетом того, что он проходил в рамках совместной патриотической акции с театром Аланхо, с участием артистов театра оперы и балета. Нам удалось показать весь наш ресурс дирижерами, поскольку нашими коллективами дирижировал и Фабио Мастранджело, и Наталья Базелева, и Павел Васьковский, и наш молодой дирижер Максим Наговицын.
1945 году в ознаменовании победы Советского Союза над фашистской Германией Всесоюзным радиокомитетом был объявлен конкурс «Марша Победы». Из огромного количества произведений были выбраны 3, среди которых «Якутский победный марш» Давида Салимана Владимирова. 24 июня 1945 года на параде войск Красной Армии на Красной площади в Москве прозвучал «Якутский победный марш». Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед, и гонцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И гонцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть он слышит, как она поет, пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Удивительная особенность Якутского симфонического оркестра в том, что при необходимости он может рассыпаться на камерные коллективы. Таким образом, большие гастроли продолжились в других городах России – Вологде, Костроме, Ржеве. В Вологде струнный ансамбль «Арка Артика» и солисты симфонического хора Дмитрий Никифоров-Келлер и Сардана Шараборина вызвали настоящий интерес к музыкальной культуре Якутии. В Костроме концертная программа струнного ансамбля «Арка Артика» завершила год культурного наследия народов России. А свой визит в Ржев духовой оркестр «Лена Ривер Брас» начал с возложения цветов героям Великой Отечественной войны. В это время в Москве струнный ансамбль «Арка Артика» представил концертную программу для ветеранов района Беговой и воспитанников кадетской школы имени генерала армии Вадима Матросова. Затем состоялось выступление в Совете Федерации Федерального собрания России. В Санкт-Петербурге в концертном зале Мариинского театра Государственный симфонический оркестр «Симфоника Артика» под управлением Фабио Мастранджело представил классическую программу. Открыла концерт драматическая увертюра «Песнь судьбы» Александра Глазунова. А далее состоялась премьера – якутский концерт для балалайки с оркестром. Автор – Ефрем Подгайц. Концерт был написан к столетию автономии Якутии. Ефрем Подгайц очень известный композитор. В его послужном списке он автор очень многих опер, балетов, симфонических произведений, которые в разное время звучали как в нашей стране, так и за рубежом. Ну а для нашей республики это наш первый опыт и очень-очень успешный. Еще в Москве у оркестра появилась счастливая возможность репетировать непосредственно с автором. Для коллектива оркестра это ответственно и особо ценно, ведь кто, как не композитор, поможет раскрыть замысел произведения. Стоит отметить, что созвучие балалайки и симфонического оркестра также впервые прозвучало в стенах Мариинского театра. Соло на балалайке виртуозно исполнил заслуженный артист Республики Саха-Якутия Дмитрий Швецов.
Для любого творческого человека, артиста, музыканта, гастроли – это всегда вызов, это определенный стресс, и это всегда импульс для развития дальнейшего. Мы готовились серьезно, потому что это лучшие концертные площадки нашей страны, и искушенный зритель. Участие филармонических коллективов в торжественных мероприятиях, посвященных 390-летию вхождения Якутии в состав российского государства и столетию автономии республики, стала новой точкой отсчета для музыкантов, новой ступенью для вдохновения и творческого развития.